Сегодня я расскажу, зачем вам может потребоваться телесуфлер. С вами Очагов, здравствуйте. Телесуфлер служит всего одной цели – позволить выдать человеку большой объем информации перед камерой, не отрываясь на бумажные подсказки, при этом складывается полное ощущение четкой, подготовленной и уверенной речи. Работа абсолютно любого телесуфлера основана на физическом принципе полного внутреннего отражения стекла. Отзеркаленный текст подается на стекло, отражается, и диктор получает стену из текста, причем прямо в фокальной плоскости объектива. Это значит, что можно читать текст и при этом смотреть прямо в камеру. И текст будет для камеры незаметен. Однако из-за полного внутреннего отражения в камеру полетит отражение всего, что расположено над стеклом и сзади камеры. Поэтому там устанавливается либо жесткая крышка, либо ткань черного цвета. Все. Но к чему такие сложности? Ведь можно просто распечатать текст и поставить сверху или сбоку от камеры. Можно, но в таком случае зритель заметит, что диктор постоянно куда-то косится за пределы кадра. Это очень заметно и через некоторое время начинает конкретно раздражать. Вот сейчас я читаю текст по листку, который у меня закреплен слева от камеры. Согласитесь, заметно. Пропадает ощущение диалога. Однако у большинства суфлеров есть существенный недостаток. Это цена. Зайдите на любой маркетплейс и удивитесь, что для такого простого устройства $500 – это первая несгораемая сумма. И порой доходит до $2000. Да, в самых дорогих суфлерах в комплекте идет монитор, но относительно простые суфлеры рассчитаны на использование с телефоном или планшетом. Небольшая история из практики. Несколько лет назад мы с коллегой снимали фильм «Ко дню энергетика». Мы объехали несколько ТЭЦ, и кроме съемки котлов и машинных залов, нужно было еще записать поздравления от главных энергетиков. А они, сюрприз, тоже люди, и не каждый день работают на камеру. И когда на них направлялся объектив, они впадали в беличий транс. Хоть текст был заранее подготовлен, сдавался он очень тяжело. На первом энергетике мы взяли тайм-аут, съездили до строймагазина, сделали суфлер на коленке. И процесс пошел. Нам потребовалась картонная коробка, фоторамка, один стержень термосоплей, подставка для вспышки и баллончик черной краски. Получилась вот такая приспособа. Процесс сборки занял 10 минут, 5 из которых разогревался клеевой пистолет. Минуса у этого суфлера на самом деле всего два. Во-первых, это очевидно, это колхозный внешний вид. А второй, из-за миниатюрных размеров, снимать на полный кадр можно только на фокусное расстояние свыше 50 мм. Если брать шире, то в кадр попадает сам суфлер и телефон внизу. Поэтому возникает вопрос, а почему даже небольшие суфлеры, использующие бесплатный физический принцип, стоят как крыло от самолета? И тут на выручку приходит AliExpress. В продаже есть суфлеры совсем дешевые, за $50, предназначенные в первую очередь для съемки на телефон. Почему на телефон? Да просто потому, что если впихнуть в него полнокадровую тушку, мы опять столкнемся с ограничением минимального фокусного расстояния. Плюс нужно иметь возможность поставить в суфлер самый большой объектив, что у тебя есть. В моем случае это 24-70, у которого размер фильтра 82 мм. В сухом остатке, что мы хотим? Мы хотим компактное, недорогое устройство, чтобы можно было снимать на максимально широкий угол и переходным кольцом 82 мм. И сегодня на обзоре именно такой суфлер. BestView T2. Цена на данный момент $85. В комплекте идет сам суфлер, набор переходных колец от 49 до 82 мм для установки на камеру, крепеж и мягкие кольца для установки телефона в качестве камеры, площадка для установки телефона или планшета до 7 дюймов для использования в качестве экрана источника текста, отвертка и Bluetooth пульт для управления интерфейсом программы суфлера. Внутренности коробки сделаны из поролона, там удобно хранить и перевозить суфлер. Так что у меня это первая коробка для оборудования, которую не стоит выбрасывать. Пригодится. Собирается суфлер перед съемкой за 2 минуты. Сначала прикручиваем стол для телефона. Если нужно поставить планшет, то эту площадку нужно просто перевернуть. Ставим нужное переходное кольцо на объектив, снимаем заглушку, защелкиваем суфлер, снимаем защитную крышку стекла. Загружаем приложение BestView, закидываем туда текст, подключаем пульт и вуаля, мы готовы к съемке. Если же нам нужно снимать на телефон, то вместо переходного кольца под резьбу ставим кольцо с поролоновой заглушкой. Выдавливаем заглушку нужного диаметра, чтобы камера телефона чувствовала себя свободно. Ставим держатель для телефона, в зависимости от того, с какой стороны располагается камера. Также возможна установка как вертикально, так и горизонтально. Затягиваем, готово. Однако при съемке на телефон есть один минус. Телефона нужно 2. На странице товара сказано, что с этим суфлером можно снимать на объективы не меньше 35 мм.
Сейчас в кадре стоит Sony A7 III и Sigma 35 мм, и есть ощущение, что там большой запас по ширине кадра. Сейчас сменим объектив на Tamron 17-28 и посмотрим, насколько широко я смогу убрать зум. 28 мм все хорошо, 24 мм по-прежнему хорошо, даже 20 мм и суфлера я пока не вижу. И вот на 19-18 мм начинает появляться виньетка в верхних углах. На 17 мм углы уже видно совсем, так что для фуллфрейма 20 мм это предел. Круто! Поговорим про интерфейс приложения и работу пульта. Фирменное приложение очень простое. Закидываете текст, запускаете. Есть настройка размера шрифта, скорости прокрутки, цвета фона и включение зеркального режима для работы в суфлере. Все. Пульт. Тут есть куча кнопок. Нажатие на гашетку запускает и останавливает текст. Вертикальные кнопки листают текст вверх и вниз, а горизонтальные ускоряют и замедляют прокрутку. Стик при этом не используется, только лишь положение вниз дублирует курок. Вообще, если мы перевернем пульт, то заметим, что это своего рода миниатюрный геймпад. В пупке, правда, не работает, я проверил, так что сходство исключительно визуальное. Ну и еще бонус. Если подключить к компьютеру, то вы получите кликер. Штука не обязательная, но если иногда нужно представлять презентации, то полезная, плюс денег платить не надо. Сейчас проверим, сколько света теряется при использовании суфлера и есть ли изменения в цвете. На глаз при использовании суфлера теряется около трети стопа, и цвет не меняется. Но на глаз нас не устраивает, поэтому делаем два кадра с суфлером и без, и сравниваем их гистограмму. И правда, треть стопа потерялась, а цвет остался без изменений. Вывод. Телесуфлер штука полезная, и если вы начинающий блогер и теряетесь перед камерой, часто снимаете неподготовленных людей, или же нужно давать большое количество конкретной, скажем, технической информации, которую, во-первых, запомнить тяжело, а во-вторых, чаще всего абсолютно незачем. Бонус. Как еще можно использовать суфлер? Если у вас много нудных видеоконференций, то можно на телефоне включить YouTube, и ваши собеседники не увидят, чем вы занимаетесь, но при этом вы будете смотреть в камеру прямо как будто внимательно следите за летучкой. Если вам понравился подобный формат видео с поиском интересных товаров на AliExpress для фото, видео и блогеров, то напишите об этом в комментарии. Или же если у вас уже есть на примете интересные товары, то тоже напишите, сделаем обзор. Ну а на сегодня это все. С вами был Очагов и всего доброго.